Всем привет! Приехала на дачу, снегом замело, следов никаких нет. Сейчас дорожки расчищу, а то калитку еле открыла. Если снег еще в дождь пройдет, замерзнет, я приеду, тогда вообще калитку не открою. Вот сейчас дорожки почищу, до калитки, до беседки. Подышу свежим воздухом, тишина. Даже сейчас, кажется, косуля мимо дома пробежала. Вот, косули и по дороге бегают, и везде. Вот я в этом году приехала первый раз. Посмотреть, что тут у меня. Крыша, конечно, течет еще, но сейчас все замерзло. Как тут моя крыша? Темно у меня, конечно, здесь. Крыша моя сейчас пока не капает. Все замерзло. А весна начнется, опять будет капать. Вот не знаю, зимой делать крышу или уже до весны подождать. Все, всем пока-пока.